Но о свободе нам сегодня на этой сцене поведает особенный творческий дуэт двух мастеров своего дела. Народный артист России, лауреат государственной премии, актер Государственного академического театра имени Евгения Багратионовича Вахтангова Евгений Князев и виртуоз-виолончелист, обладатель титула «Рекордсмен России, русский Гиннес» Борислав Струлев. Пожалуйста, их приветствуем. Живем как на вулкане, бесконечный стресс, потому что еще 2 недели назад неизвестно было, состоится этот фестиваль или не состоится, разрешат его проводить или не разрешат. Разрешили. Какое счастье, что все артисты, режиссеры, которые были приглашены на этот фестиваль, собрались. Какое счастье, что мы находимся в том месте, где я сегодня был. Это та точка, когда я в одну минуту побывал как в Европе, так и в Азии, сделав один шаг туда, переступил, я побывал сегодня в Азии и вернулся снова в Европу и нахожусь здесь рядом с вами. Какое это счастье, когда есть кино и когда зрители хотят заходить, или хотелось бы, чтобы зрители ходили в кинотеатр. Для того, чтобы они ходили в кинотеатр, для этого должно быть замечательное кино. Поэтому мне хотелось бы пожелать кинематографистам снимать такое кино, чтобы зрители не могли его смотреть в домашних условиях, потому что привыкли, дома все мы можем посмотреть, а чтобы только на экране. А нам, зрителям, чтобы хотелось приходить в кино, приходить в театр для того, чтобы общаться, чтобы получать живую эмоцию, которая просто необходима. Мы должны быть все здоровы, и все должны быть счастливы в своих намерениях, мы должны быть придумывать какие-нибудь бесконечные новые проекты и новые проекты для того, чтобы создавались новые фильмы и создавалось что-то новое, но для этого у каждого должна быть та свобода, о которой писал Орасио Феррер и Астор Пьецола. Либер танго. Меня свобода любит. Я всей душой ей предан. Плевать моей свободе, что заточен я в тело. Обижена свобода моей боязнью счастья. Обнажена свобода, глоток небес в борделе. Решись, кричит свобода, когда топчусь на месте. Меня свобода любит, одетого в лохмотья. Она меня прощает, когда ее теряю, не справившись с собою, тону на мелководье. Свобода знать не хочет, который мне десяток. Беспечное плесунье моей судьбы извечной оставила свобода, и я несчастный призрак, зовет меня, лечу к ней, свободный и беспечный. Моя свобода помнит, что я попал в ловушку своих ошибок прежних, о коих не жалею, хотя моей свободы небесные светила. И атом, тот же пленник, загадка, бредят ею. Свобода! Быть свободным! Во чреве материнском я слышал, ты свободу не купишь и как милость не выпросишь. Я понял, я жив прекрасной тайной. Коль прахом был и прахом стану, я веселым хочу быть прахом с ней, цветущей, яркой, пряной свободой и тех, кого люблю я, свобода обожает, и с мертвыми своими во сне встречаться волен, и шепчет мне свобода: мы счастливы настолько, насколько счастье это самим себе позволим.
Свобода понимает, кого во мне убило. К чертям! Свобода дружит с хорошими, с простыми. Свобода презирает ложь, глупость, лицемерие. Проводит ночь свобода с богемой и святыми. Моя свобода – танго! Борислав Струмёв, Евгений Князев.